Доброго воскресного вечера. На канале БСТ время подводить итоги недели. Сделаем это вместе. Приветствую вас из домашней студии. Я Альбина Хайруллина. И вот что мы расскажем и покажем в ближайшие полчаса. Пусть люди помнят ваши имена, и пусть умолкнут войны, что есть в мире, в тот день, когда черемуха цвела. Праздник, пропавший порохом и со слезами на глазах. Красноармейцы, рабочей полуторкой, самая главная песня 9 мая. День Победы, как он был от нас далек. Военный парад прямо под окнами фронтовиков. Победили немецких фашистских захватчиков. Самый необычный День Победы в новейшей истории. Золотая звезда героя вернулась домой. Зная, сколько эту звезду ждали, как ее долго добивались, я, конечно, горд. Церемония передачи медалей генерала Минигали Шаймуратова. Съемки с высоты 1000 метров, и с неба, и с земли. Прямая трансляция с трапа вертолета. Будем ездить туда на место его гибели, на место его захоронения и отдавать те дань уважения. Историческая справедливость – награда, которую ждали 7 десятилетий. Утомленные изоляцией, когда закончатся каникулы строгого режима, регионы решат сами. Цена малейшей ошибки – это безопасность, жизнь, здоровье наших людей. Роспотребнадзор расписал 3 шага к свободе. Ученый заявляет, коронавирус боится высоких температур, надежда на жаркое лето. Вот такая голова выходит, медведя, я по инерции взял, да и выстрел сделал. В прицеле косолапые. Вот, смотри, его смыло маленько, видишь? Пересчитать в лесу медведя решили в Белокотайском районе. На весенний учет с ружьем, но ни один зверь не пострадал. «27 человек, у которых диагностирован коронавирус, сейчас находятся в тяжелом состоянии. 17 из них подключены к аппаратам искусственной вентиляции легких. Это данные регионального оперштаба. На сегодняшний день инфицирован уже 1491 человек. За сутки зафиксировано 75 новых больных. Летальных исходов 15. Накануне, после значительного перерыва, прошло 20 дней, список смертей в регионе от COVID-19 вновь увеличился. Известно, что погибший мужчина 61 года, он проходил лечение в центральной больнице Белебея. И вот еще несколько цифр. 453 пациента лечение проходят в 47 стационарах уже практически по всей республике. Еще почти 600 человек лечатся от коронавируса. Дома болезнь у них проходит в легкой форме. Между тем, Владимир Путин не исключил ужесточение режима самоизоляции. Алгоритм дальнейших действий, начиная с 12 мая, каждый регион должен проработать сам. Об этом президент России заявил на неделе в ходе совещания с членами правительства и главами субъектов. Ситуация с распространением коронавируса в каждом регионе складывается по-своему. Поэтому, как наша республика будет выходить из режима, решение примут уже местные власти. В свою очередь, глава Роспотребнадзора отметила, что это должно происходить в 3 этапа. Так, в рамках первого можно будет гулять с детьми и заниматься спортом на улице. Откроются небольшие магазины. Далее начнут работать образовательные организации и торговые центры. Третьим шагом к свободе станет открытие парков, скверов и всех предприятий. При этом, если эпидситуация ухудшится, то главы регионов вновь могут ввести ограничения. Домой на изоляцию сегодня вернулись еще 140 вахтовиков из Якутии. Рейс из Талакана приземлился в Уфимском аэропорту. Самолет доставил в республику работников Чииндинского месторождения, где произошла вспышка коронавируса. По прибытию на борт воздушного судна поднялись санитарные врачи и представители аэропорта. Пассажирам проверили температуру и пересадили в автобусы, которые ждали их уже у трапа, и отправили в обсерватор. Все работники аэропорта, обслуживающие рейс, строго соблюдали правила безопасности и были обеспечены средствами индивидуальной защиты. Багаж пассажиров, а также воздушное судно были продезинфицированы. И если есть повышенная температура, тогда фельдшер дальше проводит еще раз повторную термометрию, сатурацию проверяет, давление измеряет и вызывает скорую помощь. И уже с изолятора, когда подъедет скорая помощь, направляет в клиники. Ожидается, что в ближайшие 3 дня республика примет еще 3 борта по 140 человек. Таким образом, общее количество вывезенных в Башкирию вахтовиков составит 1800.
В изоляции они проведут 3 ближайшие недели. Обсерваторы созданы в Абзелиловском, Гафурийском и Васкинском районах. Сейчас прорабатывается вопрос с федеральными властями, чтобы доставить домой тех, кто в Якутии находится в больницах, и лечить их уже здесь, у нас в республике. Я думаю, мы с этим делом справимся. Мы уже, как говорится, руку набили. У нас уже есть и страховочные варианты. Все сделать для того, чтобы никто из прибывших не имел возможности контактировать с людьми. На сегодняшний день ни одной большой жалобы, которая бы вызывала какую-то негативную реакцию там, у всех наших жителей прибывших, нет. Обнадеживающее заявление на неделе сделал Роспотребнадзор, а именно то, что коронавирус теряет свою активность при температуре выше 30 градусов. Только вот погода в Башкирии, напротив, начнет ухудшаться. По прогнозам синоптиков, 11 и 12 мая ожидаются дожди, грозы и сильные порывы ветра, преимущественно на юге республики. Так, 12 числа столбик термометра опустится ночью до 6-11, днем температура составит 16-21 градусов по Цельсию. Ну а теперь к главному событию недели, главному празднику страны. 75-ю годовщину Победы наши фронтовики, к сожалению, отметили в самоизоляции. Но мы еще отметим юбилейную дату позднее, заявил в своем обращении Владимир Путин. А именно подчеркнул, широко и торжественно. Будет и наш парад на Красной площади, и народный марш бессмертного полка, заявил президент. В честь юбилейной даты в небо над Москвой, над площадью поднялись 75 самолетов и вертолетов. Завершили воздушную часть парада 6 штурмовиков Су-25, которые при помощи специального дыма окрасили небо в цвета российского триколора. Главным же событием Дня Победы у нас в Башкортостане без сомнения стала церемония передачи звезды Героя России генерала Минигали Шаймуратова в сопровождении колонны, состоящей из военной техники, мотоциклов, БТР. Золотую звезду доставили в Национальный музей Республики Башкортостан. На всем маршруте награду, которую мы все без исключения ждали 7 десятилетий, сопровождали камеры телеканала БСТ, ведь трансляция не прерывалась ни на секунду и уже стала главным телесобытием года. Всего за сутки церемонию на сайте посмотрели свыше 200 тысяч человек по всему миру, и эта цифра еще продолжает расти. О том, как все это было и как восстанавливали историческую справедливость. Репортаж Азата Садриева. У этого многоцелевого Ми-8 всего одна, но особенная задача – доставить в Уфу звезду Героя России Минигали Шаймуратова. Красная дорожка на взлетной полосе и волнение в глазах встречающих. Хотя момент передачи отрепетирован заранее до мелочей. Золотую звезду принимает человек, знающий цену этой награде. Николай Злобин такую же медаль получил в 2010-м за спецоперацию на Северном Кавказе. Зная, сколько эту звезду ждали, как ее долго добивались, я, конечно, горд тем, что меня попросили оказать такой знак внимания и получить звезду Героя для того, чтобы я ее передал на вечное хранение в республику. Чтобы перевести золотую звезду Героя весом всего 21,5 грамма, были задействованы десятки единиц техники. На красной специальной подушке медаль увозят отреставрированный УАЗ-469. С воздуха колонну сопровождали вертолеты и самолеты. В составе кортежа также современные БТРы и ретро-мотоциклы. И это не случайно. Мотоциклистов республики можно назвать шаймуратовцами. Асгар Ахмадеев воевал в составе легендарной дивизии. Несколько месяцев был личным шофером генерала Белова, заменившего Шаймуратова на посту комдива. После войны Асгар Ахмадеев возглавил мотоспорт в республике. В колонне находятся ведущие спортсмены нашей республики. Мы продолжаем дело Ахмадеева. Он был основателем мотоспорта в нашей республике, и мы здесь. Планировалось, что это станет одним из главных праздничных событий для уфимцев, но эпидемическая ситуация внесла свои коррективы. Вживую проезд фронтовых внедорожников и мотоциклов смогли увидеть со своих балконов и окон жители центральных улиц, по которым провезли награду комдива. Для остальных наш телеканал организовал масштабную трансляцию церемонии в прямом эфире. Длина маршрута составила 43 километра. На Советской площади военные передали медаль главе республики. Товарищ глава Республики Башкортостан, указом президента Российской Федерации генерал-майору Минигали Шаймуратову присвоено звание Героя Российской Федерации. Передаю вам медаль «Золотая звезда
Героя Российской Федерации для вечного хранения Республики Башкортостан. Последние 200 метров до места вечного хранения звезду героя в руках донес глава Башкортостана. Там ее уже ждали не только сотрудники Национального музея, но и родственники комдива. За десятилетия потомков Салавата разбросало по всему миру, так что некоторые узнали друг друга только сейчас. От волнения они забыли о социальной дистанции и крепко обнялись. И пусть 9 мая они увиделись впервые, всю жизнь их объединял общий предок. Запредельные эмоции, если честно. Я бесконечно рад тому, что такое событие, которое мы ждали 77 лет, свершилось. И генерал Шаймуратов наконец-то стал героем Советского Союза. Ну, точнее, героем России по-современному. На меня очень сильно оказывает влияние родственные связи с Минигалием Мингазовичем Шаймуратовым. Я пытаюсь, так скажем, перенять какие-то определенные черты характера, черты силы воли. То есть я стараюсь соответствовать своим предкам. 9 мая здесь открылась экспозиция, посвященная воинам 112-й башкирской кавалерийской дивизии. Акт передачи «Золотой звезды» подписал глава Башкортостана Ради Хабиров, акт приемки – генеральный директор Национального музея Марат Зулькарнаев. Общаясь с потомками Минигали Шаймуратова, Ради Хабиров отметил, что многие воины Башкортостана до сих пор числятся пропавшими без вести. И его обязанность, как главы республики, вернуть всех героев домой. А легендарный комдив, погибший в боях за Донбасс 23 февраля 1943 года, навечно останется со своими однополчанами. Я туда выезжал, в Луганскую Народную Республику. Я довольно подробно общался и с жителями, которые рассказывали, передавали из уст в уста. Там и пожилые люди есть, которые еще помнят те события. Но совершенно очевидно, что он захоронен в братской могиле, поэтому, конечно, прах трогать нельзя. Мы приняли решение, что, соответственно, будем ездить туда на место его гибели, на место его захоронения и отдавать те дань уважения. После завершения режима самоизоляции посетить выставку смогут все желающие. Она проработает до конца года. Здесь действительно есть на что посмотреть. Более 300 экспонатов башкав-дивизии из фонда музея. В Национальном музее Республики Башкортостан была организована выставка, посвященная 112-й кавалерийской дивизии и Минигали Мингазовичу Шаймуратову. Здесь в первой витрине мы видим личные вещи. Это в первую очередь русско-китайский его словарь. Здесь мы видим орден Красной Звезды, который он присужден 14 февраля 1943 года. И здесь уникальные предметы – это личные вещи и рубашка Шаймуратова. Звезду Героя России Минигали Шаймуратова можно будет увидеть в зале Великой Отечественной войны Национального музея Республики Башкортостан. Туда этот ценнейший экспонат перенесут на вечное хранение под бронированным стеклянным колпаком. Азат Садриев, Динара Таймасханова, Артур Елаев. Итоги недели. Уфа. День Победы телеканал БСТ отработал на высоте 1000 метров. Впервые телекамера была установлена на шасси вертолета и выдавала картинку в прямом эфире. Прибытие воздушного судна с медалью Героя России также сопровождала машина Russian Arm, или в переводе «Русская рука». Эта техника позволяет снимать быстро движущиеся предметы без остановок и способна ухватить картинку, вытянувшись на расстояние до 8 метров. Подобная система использовалась на съемках сериала «Игра престолов», а конкретно эта машина побывала 2 года назад на открытии Крымского моста. Как в танке экипаж, который управляет всеми этими действиями. Это все, должно быть все слажено, так как задача бывает то, что некоторые трюки снимаются, естественно, с первого раза, потому что второй дубль не дадут. Такие как перевороты машин, там, взрыв зданий и так далее, там, падение с мостов. Помимо этого, на крыше высотного дома были установлены 4 стационарные камеры и режиссерский пульт, благодаря которому на БСТ велась прямая трансляция авиашоу и въезда колонны по Бельскому мосту в город. Еще 2 передвижные телевизионные станции работали на Горсовете и Советской площади. Онлайн-трансляция на нашем телеканале позволила осветить мероприятие со всех ракурсов, благодаря чему жители республики увидели церемонию в мельчайших деталях. Здесь была сложность в том, что мы впервые комбинировали съемки с
земли и с воздуха, с вертолета. Ради Фаридович Хабиров поставил перед нами задачу, чтобы трансляция, которую сегодня посмотрели все жители республики, она соответствовала тому историческому событию, свидетелями которого мы сегодня стали. Поэтому мы очень старались и пытались этому уровню соответствовать. В этом году ветераны не стали почетными гостями парадов, но зато с парадами приехали к ним самим. Их, несмотря на пандемию, не смогли оставить без внимания. 8 и 9 числа по всей республике во дворах, где живут ветераны Великой Отечественной войны, прошли шествия и концерты. При этом кадеты чеканили шаг на безопасном расстоянии, а артисты выступали в защитных масках. Пели песню «День Победы» и плакали, стоя на балконах и у окон своих квартир. 75 лет тому назад наш народ победили немецких фашистских захватчиков. Для него это не просто красивые слова. Раис Абдрашитов был на войне и помнит, как воевали, как освобождали города и защищались от врагов. На фронт он хотел уйти в 16 лет, сразу в 41-м. Отказали. Первое боевое крещение принял в Новогородско-Лужской операции лишь спустя 3 года. После тяжелого ранения был признан негодным к военной службе, получил инвалидность. Победу встретил уже в Уфе. Серенада от коллег для бывшего заместителя министра культуры Башкирской АССР стала концертом для всех жителей дома. Портера нет, балконы и окна, музыка военная. Назип Набиуллин защищал не только искусство. В 40-х его определили в 10-ю воздушную армию в Риге. Но после серьезного ранения на фронт он вернуться уже не смог. Коронавирус кончится, никуда не денется. Переживем. Мы не боимся от этого. Спасибо, детки. 94-летний Евдат Маметов 75 лет назад встретил победу в Венгрии. Домой его полк возвращался пешком. После войны он не пропускал ни одного парада на 9 мая. Но в этот раз шествие прямо во дворе. С соблюдением мер защиты. Кадеты в масках. Чеканя шаг отдают честь героям. Дистанция до них не менее 2 метров. Ветераны при этом в машинах. Николай Лавренов все-таки не выдерживает. Дочь пытается уговорить, но бывший красноармеец встает в один строй с военкомом. Все-таки общаясь с людьми, смотришь на парад, вспоминаются годы. На этом шествии, можно сказать, побывали все ветераны Демского района. Они смотрели на парад с фотографией. Всего 400 снимков. Из них крупными буквами выложено главное слово – «Победа». День Победы, как он был от нас далек. Красноармейцы, рабочая полуторка и, самое главное, песня 9 мая. Этот минимальный праздничный фронтовой набор и сейчас способен тронуть сердца не только ветеранов. А это уже Кугарчинский район. Поздравить ветерана приехали и представители Министерства обороны. К слову, у военных был еще и особый приказ. Пожелать вам наикрепчайшего здоровья, а также приказом Министерства обороны Российской Федерации вам велено прожить еще 100 лет. По улицам Гафурийского района проехала военизированная автоколонна. Напрямую к домам-участникам Великой Отечественной. Теперь, говорят местные жители, дорогу к ветеранам точно не потеряют. Здоровья, удачи, всех 75-летием Победы! Ура! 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 Военный оркестр приехал в Чешминский район. У многих война отобрала детство, заставив раньше времени повзрослеть. Гаян Юсупов, например, ушел на фронт совсем мальчишкой и в 17 лет получил первое ранение. Я приехал по указу, у меня 3 ранения, контузии, осколки на ногах. Ужасы видел я много тяжести видел. Персональные парады для ветеранов прошли и в Советском районе Уфы. Росгвардия поздравила Ибрагима Шакирова. Он проходил службу в 46-м стрелковом батальоне 115-го полка. Заряжал противотанковые пушки. Сегодня, говорит, и мухи не обидит. А подаренные цветы решает раздать. Часть такому же герою, который живет по соседству. Часть женщинам. Можно раздать? Это ваши цветы. Такие мини-парады прошли по всей республике. Благодарность ветеранам. Шествия бессмертного полка в этом году не было. Но дочь участника Великой Отечественной все-таки решает выйти на парад во двор с портретом отца. Его убили на фронте бандеровцы. На снимке она и папа. Фотомонтаж. Но это единственная оставшаяся совместная фотография. Это память, которую ей очень хотелось показать, хотя бы так, не на 1000-ю колонну, но торжественно и под военную музыку. Лилия
Лилия Курбанова, Булат Закирьянов, Вадим Исламов. Итоги недели. Ну, как вы видите, ни пандемия, ни строгие правила не могут нас лишить желания сказать спасибо ветеранам. Даже в период таких ограничений те, кто действительно хочет высказать слова благодарности победителям, нашли такую возможность. И эта ситуация, в которой мы все оказались, даже сплотила нас в этот день. Ведь жители многоэтажек всем домом выходили на балконы и пели песню «День Победы». Дети и пенсионеры снимали видеоролики и уже активно выкладывают их в сети интернет, доказывая, что выход есть всегда. Тему продолжит наш корреспондент Анастасия Чебаева. В Америке, в Европе все узнали, как побеждать умеет наш народ, как губы полумертвые шептали: за Родину, за Сталина, вперед! Серьезные слова они стараются произнести с таким же серьезным видом, по стойке смирно, но эмоции так и лезут наружу. Свое маленькое спасибо большому подвигу первоклассники 62-го Уфимского лицея решили сказать с помощью видеоролика, держа в руках фотографии своих предков. Они чтут память, хотя в живых многие из малышей их даже не застали, но ответ времени они знают. Потери, жертвы, искалеченные судьбы, война и тысячи людских страданий, имен героев никогда не позабудем. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, они сидели дома, утонув в кителях с гордо поднятой головой. Если нельзя сказать спасибо лично, то хотя бы так выразить свою благодарность решили и старый млад, присоединившись к акции «День Победы» на родном языке. Ведь этот праздник приближали, как могли, десятки национальностей. Когда не стоит лишний раз выходить из дома, а песни тесно в четырех стенах, почему бы не исполнить ее на балконе? Знаменитую композицию, ставшую гимном великого праздника, поют все так же, со слезами на глазах, вместе с соседями, словно став участниками хора. И всех их объединяет не только место жительства, но и герои, которых они крепко держат в руках. Балконы в День Победы, как и интернет, стали возможностью сказать спасибо, помним и никогда не забудем. Жители республики в честь великого праздника не только пели военные песни, но и вывешивали российский триколор. Наш регион присоединился к акции «Флаг в День Победы». 95 тысяч триколоров украсили улицы республики и жилые дома. Полотнища вывешивали на здание общежития БКПУ. Участие в акции приняли иностранные студенты, доказывая, этот праздник для всех. А кто-то и вовсе превратил балкон в мемориал своих героев. Альтернатива – участию в бессмертном полку. На баннерах изображены два моих прадедушки с маминой стороны и с папиной стороны. Я очень горжусь своими героями и хочу, чтобы их видели все. В России нет ни одной семьи, которую бы не затронула война, в которой бы не было своего ветерана. И очагу памяти не дают потухнуть. Точно так же, как сегодня ночью в квартирах не давали погаснуть огням. Жильцы выходили на балконы, зажигали свечи, фонари. И все это в полнейшей тишине. Я думаю, для каждого жителя нашего дома мы стараемся чтить память наших героев, наших дедов, прадедов. В живых, к сожалению, из жителей нашего дома участников Великой Отечественной войны нету. Но мы не забываем тех, чьи родственники воевали. А в 11 часов вечера над городом раздались залпы победного фейерверка. В этом году салют гремел в 7 точках Уфы и по всей республике, чтобы каждый смог увидеть его из окна своего дома. Это 9 мая особенное, не только из-за юбилейной даты 75 лет Победы. Его мы точно запомним надолго. В день, когда, несмотря на события, диктующие новые правила жизни, люди смогли найти способ, чтобы вспомнить тех, кто воевал, отдавал жизни и последние силы за то, чтобы над нашим небом, если бы и гремели взрывы, то только праздничного салюта. Анастасия Чебаева, Артур Ханов, Родион Матвеев. Итоги недели. Более 300 миллионов рублей будет вложено в новое производство. Речь о новом уральском пружинном заводе в Белорецке. Это инвестиционный проект, который реализуется в рамках ТАСЭР, территория опережающего экономического развития. Как работает предприятие в режиме изоляции, на неделе ознакомился Ради Хабиров.
В ходе своей рабочей поездки в Белорецк глава республики также не оставил без внимания развитие городских пространств. Все подробности у Руслана Батыргареева. Нужно глаз, да? Вот нет, датчик вот сюда, вот он. Обработка рук и сразу же измерение температуры, прежде чем попасть на производство. Ради Хабиров на себе испытывает новую автоматическую установку дезинфекции. Ее закупили недавно в связи с эпидемиологической обстановкой. Далее знакомство с продукцией Уральского пружинного завода и, собственно, с тем, как она изготавливается. А самое главное, у нас заготовительный участок есть. Мы научились сами готовить поверхность металла под завивку. Видите, какая шлифованная. И при этом некоторые процессы выполняют технические роботы. Предприятие по максимуму автоматизировано, благодаря чему завод поддерживает высокое качество своей продукции и не испытывает проблем с поиском потребителя. В производстве пружин для автомобилей и даже высокоскоростных поездов все в порядке. Главе республики у руководителя предприятия одна просьба – поддержать новый инвестпроект. На сегодняшний день мы зарегистрировали на территории Белорецка новое предприятие, которое называется НПФ Рессора. Мы приобретаем сейчас оборудование большие. Поставки идут из Германии, из Турции. В связи с изменениями курса иностранной валюты закупаемое оборудование обходится на 30% дороже. Такого поворота инвесторы не ожидали, поэтому надеются на субсидии от государства. У нас есть такая антикризисная программа, поэтому я хотел сам приехать посмотреть. Предприятие очень порадовало. И культура производства, и культура защиты предприятий в этих сложных условиях. И цель моя такая, чтобы вот такие руководители, вот такие акционеры, которые хотят развиваться, четко понимали, если вы развиваетесь, мы точно помогаем. Причем не на словах, а прямо реальным рублем. Республика готова поддерживать и строителей жилья, желающих работать в небольших населенных пунктах. Об этом руководитель Башкортостана заявил уже во время посещения строящегося многоквартирного дома по улице Тачистского. Раньше здесь располагались старые бараки. В планах комплексное развитие территории. Здесь компания-застройщик, с которым я приехал, они один из тех застройщиков, которые строят дома в маленьких городах. У нас же в основном все в Уфе строят, поэтому вот такие компании наша задача поддержать. У нас есть механизмы. В Белорецке Радий Хабиров также посетил набережную городского пруда реки Белой. Проект ее благоустройства разработали по просьбе местных жителей. На территории в 2,5 гектара разместятся спортивная зона, кафе, обустроенный пляж и площадка для проведения развлекательных мероприятий. Вот эта вся прибрежная полоса чистится, делается, значит, буи ставятся, ограждаются, все, чтобы не заплывали люди. То есть делается возможность для плавания. Это будет комфортное общественное пространство для отдыха горожан. Увеличиваться должны не только рабочие места и квадратные метры жилья, но и количество таких благоустроенных мест отдыха. Ведь самоизоляция не продлится вечно. Руслан Батыргареев, Артур Елаев, Роберт Давлетбердин и Иван Демидов. Итоги недели. Белорецк. Неделя не обошлась и без чрезвычайных происшествий. Так, 6 человек погибли и еще один пострадал при крупном пожаре в тепличном комплексе в Туймазинском районе. Лишь 32-летний мужчина смог выбраться из горящего здания. Его госпитализировали с многочисленными ожогами. Трагедия произошла в деревне Тимирово. По одной из версий, причиной возгорания в комплексе могла стать неисправность электропроводки. Тела 6 овощеводов обнаружили уже при тушении. Возбуждено уголовное дело. Спустя 2 недели в реке обнаружили тело пропавшего еще в конце апреля 9-летнего Рустама Ишкулова. Для поисков техника перекрыла русло 2 рек, остановив их течение. Более 120 человек метр за метром осматривали осушенное русло. Рустам пропал в деревне Ташбукан Гафурийского района Башкирии. Его искали спасатели, кинологи, полицейские и добровольцы, как на воде, так и на суше. Сейчас следователям предстоит установить истинную причину смерти подростка. Еще 2 человека утонули в машине. Автомобиль с телами погибших выловили в реке Усень у деревни Райманово Туймазинского района. По информации госавтоинспекции, водитель не справился с управлением, вылетел в водоем, опрокинулся и тут же пошел на дно. Накануне произошел 2-й случай падения автомобиля в реку Тауш в деревне Грибовка Иглинского района. Мужчина смог выбраться самостоятельно. Лишь чудом без жертв обошлось ЧП и в Чекмагушевском районе, где прямо во двор жилого дома рухнула 20-метровая труба. Раньше здесь была котельная, но после сноса осталась лишь массивная башня, которая буквально уничтожила баню и сарай 72-летней местной жительницы. Сама женщина не пострадала.
И крупная авария на Бельском мосту произошла сегодня в Уфе, где столкнулись 4 автомобиля. Кадры с места происшествия появились в социальных сетях. По предварительным данным, виновник ДТП за рулем ВАЗ 14 модели вылетел на встречную полосу, где столкнулся сразу с 2 внедорожниками – Nissan X-Trail и Mitsubishi Pajero, в который позднее въехал не успевший затормозить Daewoo Matiz. Водитель вазовской машины госпитализирован в больницу. Егеря Ассоциации охотников и рыболовов решили пересчитать медведей в Белокатайском районе. По данным специалистов, сейчас в местных лесах бродят около 40 особей, но цифру все же решили уточнить. Хотя весенний учет больше напоминает охоту на хозяинов тайги, но стоит учитывать, что он проходит все же без вреда для зверя. Все подробности у Эмили Тимашева. Вот такая голова выходит, медведя, я по инерции взял, да и выстрел сделал. И мне медведь упал прямо. То есть даже не прицелился? Нет, откуда ты сейчас? Навскидку. Навскидку. На первый взгляд обычная охотничья байка, ничего особенного, если не тот факт, что для егеря Эдуарда Усманова это был самый первый добытый медведь, а сам охотник тогда и школу-то не успел закончить, хотя уже знал, кем будет, когда вырастет. Вот, смотри, его смыло маленько, видишь? Это было, вот я вчера был, он свеженький уже. Еле заметный след медведя, да еще и после дождя. Другой бы и внимания не обратил, но наш следопыт, глядя на него, может легко назвать возраст и вес зверя. 14 сантиметров. 14 сантиметров? Ну, это килограмм 100, наверное. К слову, поиски следов хозяина тайги – это не просто увлекательная прогулка по весеннему лесу. Так егеря ведут учет животных, следят за их популяцией, защищают от браконьеров и даже контролируют состояние здоровья. Хотя контроль бывает разный. Если медведь тебя учуял, начнет орать, ругаться, тогда уже охота точно не будет. Именно медвежье чутье заставляет охотников тщательно готовиться. Впрочем, егеря Ассоциации охотников и рыболовов республики стрелять сегодня не планируют. Карабин исключительно для самозащиты. Медведь голодный, а значит злой. У него щука, как и человека, наверное, мне кажется. Он вначале, перед тем, как подойти к лабазу, да, он вначале круг делает. Круг делает и обязательно под ветреной стороны зайдет. Егерь на лабазе, так называется замаскированная на дереве конструкция, ждет появления медведя. Тоже своего рода учет популяции дикого зверя, даже приманка есть. Лошадиная туша в центре поляны. Вид, конечно, мало привлекательный, но для косолапого, который прямиком из берлоги, лучше не придумаешь. После спячки ему необходимо набрать вес, поэтому мимо предложенного угощения, скорее всего, не пройдет. В любом случае, егерь останется его ждать несколько часов. Пока ждем, смеркается, а это значит самое время для охоты на вальшнепа. Это небольшая птица, добыть которую крайне сложно. Хоть и летает не очень высоко, но достаточно быстро. Проблема даже для бывалых стрелков. Добыча вальшнепа оказалась достаточно скромной. В отличие от медведя, уже глубоко за полночь в прибор ночного видения егерю попался крупный самец, настоящий хозяин тайги. Между тем, учет медведей в этом районе будет продолжен, а значит, зверь будет под пристальным вниманием и контролем. Эмиль Тимашев, Павел Власенко, Белокатайский район. Такой выдалась уходящая неделя. Спасибо, что были с нами. Спасибо, что остаетесь дома вместе с телеканалом БСТ. До встречи в эфире.